Добрый вечер. Его жизненное кредо заключено в короткой фразе: «Всецело служить человеку и Богу, не тратя время понапрасну». И следует сказать, что жизнь и дела этого человека полностью соответствуют избранному пути. Сегодня наш с вами собеседник – протоиерей Игорь Сапко. Сапко Игорь Васильевич, священнослужитель, композитор, режиссер. Добрый вечер, отец Игорь. Добрый вечер, Евгений Анатольевич. Я рад, что вы нашли время посидеть у нашего камина. И вы знаете, вот сразу я хотел бы вас спросить о чем. Вот в своем главном жизненном постулате вы определили прежде всего служение человеку, а затем уже Богу. Здесь нет никаких противоречий для священнослужителя. На мой взгляд, каждый человек, он призван в жизни служить ближнему. Скорее всего, можно напомнить заповедь, что мы должны возлюбить Бога и ближнего, как самого себя. Поэтому, наверное, в любой профессии, не только в той профессии, которой я занимался до священного сана, в любой профессии человек обязан трудиться по совести, а всяк человек, поступающий по совести, он приятен Богу. Поэтому, наверное, и не случайно, потому что и любая профессия, если человек, он трудится и исполняет свой долг с честью и для блага людей, он приближается к Богу. Это закономерность. Да, и Бог примет его свои объятия и дает то щедрое благословение. Родился Игорь Сапко в городе Владимир-Волынский 14 июня 1962 года. 1977 год. Окончил музыкальную школу по специальности «Народные и духовые инструменты». 1980 год. Успешно завершил обучение в Луцком культурно-просветительском училище по специальности «Клубный работник» и руководитель духового оркестра. В этом же году поступает в Днепропетровский металлургический институт имени Брежнева. 1985 год. Получает диплом специалиста в области химическая технология керамики и огнеупоров. На протяжении обучения работает артистом эстрадно-симфонического оркестра Театра украинской драмы имени Шевченко. С 1987 по 1993 год Игорь продолжает музыкальную деятельность в филармониях Ивано-Франковска, Донецка, Днепропетровска и Москвы, как сессионный и сольный исполнитель. 1991 год. Становится лауреатом джазовых международных фестивалей. Мне показалось, что ваша прежняя жизнь до принятия сана соткана из неких противоречий. Детство, отрочество – это музыка. Затем вдруг, мне так показалось, вы поступаете в ДМИТИ, металлургический институт, становитесь дипломированным специалистом металлургии, а после этого джазмен в самых разных филармониях Украины и России. Это для вас так показалось, а для меня, по-моему, это все было закономерно. Потому что из детства я мечтал быть музыкантом, я любил петь, я любил играть, и, наверное, в те времена, знаете, очень способствовали, по-украински скажу, наши эти вечорницы, когда собирался народ, молодежь, дети, и мы могли просто петь народные песни. Это на родине? Да, на родине, это в Западной Украине. И всегда не покидала мысль быть музыкантом. Я к этому шел. А металлургический институт – это наверняка тоже Божий промысел, можно сказать, потому что приехал я в технический вуз, но приехал с одной целью – играть в духовом оркестре народного звания. Потому что в те времена, в советские времена, во всех вузах приветствовались студенты, которые имели дар или умение играть на инструментах, участвовать в художественной самодеятельности или просто спортсмены. Когда было предложение поступить в такой технический вуз, я, конечно, избрал именно Днепропетровск, потому что еще там было интересно, что была военная кафедра.
А музыкант не стремился просто уйти защищать Отечество, а он хотел защитить время, в котором он мог бы развиваться как профессиональный музыкант. И каждый к этому стремился, в том числе и я. То есть в этом первично была музыка, Да. а вреда металлургии вы не принесли? Ну, вреда, будем так говорить, на протяжении всех 5 лет я работал в оркестре театра имени Шевченко драматического. Вот, и сколько не было у нас общений с профессурой, с теми людьми, которые всячески симпатизировали или как-то были настороженно ко мне своим отношением, то я всячески успокаивал, потому что я говорил, что действительно я вреда металлургии не принесу, потому что я продолжу жизнь свою именно в профессиональной деятельности как музыкант. Ну и так оно получилось в жизни. Отец Игорь, я читал, по-моему, что у вас был период, когда вы собирались уехать в Германию, жить и работать в этой стране. Это было наверняка в советское время, если это было. Вы знаете, опять же, в то время советское, уже после института, разумеется, я начал работать в различных филармониях нашей страны. И как джазовому музыканту, наверное, это не было что-то такой новинкой какой-то, но каждый джазовый музыкант мечтал играть джаз. Ну, а у нас еще тогда, вы помните, это был лозунг: если ты играешь джаз, значит родину предашь. Что-то антисоветское, да. Да, поэтому, работая вот в оркестре театра «Каскадеров» в Москве, вот, я мечтал, я изучал английский язык, вот, я мечтал, потому что думаю, вот-вот приближаются гастроли в Германии, и вот, наверное, настанет тот час, когда вот моя жизнь сложится так, что я вот останусь там, потихонечку семью свою перевезу и буду заниматься музыкой. Но, увы, опять же, Божий промысел был другой, это я так думал. Во-первых, я играл джаз, тот, который бы принадлежал к мелосу и этносу Украины. Это прежде всего, это не тот джаз, который подразумевается свинг, мейнстрим, да, фьюжн. Вот, я играл ту музыку, которая была ближе по духу к нашему народу. Соответственно, главным персонажем и личностью в написании музыки, когда я писал пьесы свои, то для меня был этот человек. И вот на личности, на человеке, на образе строилась и моя, можно сказать, и композиторская работа. Поэтому для меня вот что было главное. И потихонечку так складывались мои композиции, что я уже устраивал совместные такие, знаете, выставка, концерт, притом тогда еще на областном телеканале. Вот с художницей мы проводили. И так потихонечку сама музыка, вот я сейчас анализирую, моя жизнь в ней, она мне еще более приблизила к храму Божьему, и, скорее всего, я вспомнил даже то детство свое, где изначально я получал воспитание как христианин, потому что и дедушка, и бабушка, вот, родители, но в основном-то бабушка, дедушка, тетя, они все способствовали именно тому, чтобы я был в традициях православного воспитания. Вот, поэтому с детства я знал, что такое молитва. Да? Вот. Потом, понятно, училище, институт, филармоническая работа, все оно как-то притупляется, потому что ищешь себя, где-то находишь, где-то хочется себя показать, кого-то удивить, а приходит состояние, где ты как-то уже умиротворяешься, и есть возможность уже такого, наверное, помыслить, именно мировоззрение складывается так, что тебе недостаточно своего «я», тебе еще кто-то нужен. В данном случае для меня в музыке важен был человек, а человек и все это мне привело, опять же, к встрече с самым главным, со Христом. Это, наверное, приходит тогда, когда приходит более вдумчивое отношение к жизни. В жизни вообще надо думать. Я думаю, каждый поступок человек должен взвешивать, и каждую нотку, которую человек берет, он тоже должен его взвешивать, а не просто удивлять количеством, или должен быть смысл, нужно думать всегда. Вот тогда в связи с этим такой вопрос я вам хочу задать.
Вот скажите, вас не смущает или что вы об этом думаете, когда, ну, не секрет, я думаю, есть прихожане, которые приходят в храм без Бога в душе и без Бога в делах, для того, чтобы соответствовать времени, что ли. Что вы об этом думаете? Как вы к этому относитесь? Ну, я не судья людям, которые приходят в храм, но одно могу сказать, что сердцеведец – это Господь. И если человек пришел в храм, значит, что-то его подвигло к храму. Но, наверное, в храм ходить вот в сегодняшнее время этого недостаточно. Можно исправно посещать храм, богослужение. Важно жить и жизнь свою наладить, прежде всего, как христианин, чтобы она была приятна Богу. То есть это творить волю Божью. Нужно быть творцом воли Божьей. И она должна быть тебе приятна. Собой пожертвовать во имя другого. Поэтому много людей приходит в храм Божий, и они православные. И много людей в храме, можно сказать, церковные. Но очень важно, чтобы они вели жизнь как христиане и были преисполнены этого духа. То есть духовная жизнь должна быть. Чтобы это здесь Тогда было. должна быть полнота. Потому что православный – это паспорт. Ты имеешь крещение, таинство крещения, благодать и таинство миропомазания. А вот дальше ты воцерковился, ты соблюдаешь внешние все формы. Но важно это наполнить теперь вот тем внутренним содержанием. То есть это жизнь духовная, и ты как Христов последователь должны быть уже дела твоей веры. Вот если есть дела твоей веры, это уже свидетельство того, что действительно по-настоящему произошло то событие встречи человека с Богом в храме Божьем, где он и знает смысл жизни, и знает во имя чего он живет, и готов всегда жить ради Бога и ради, опять же, ближних, ради людей, не только ради себя. 1993 год. Игорь Сапко принимает духовный сан и становится священником Украинской Православной Церкви Московского Патриархата. Несет служение в Свято-Троицком кафедральном соборе города Днепропетровска. 1997 год. Открывает детскую богословскую школу «Лествица». 1999 год. Основывает Центр православной культуры «Лествица». Открывает благотворительную православную библиотеку. 2000 год. Игорь Сапко заканчивает Киевскую духовную семинарию, награждается медалью Украинской Православной Церкви 2000-летие рождения Христа. В этом же 2000 году выпускает музыкальный диск рождественских колядок в исполнении детского ансамбля «Мастерок». 2002 год. Получает благодарность городского головы за особый вклад в духовное возрождение населения и активное участие в общественной жизни города, а также благотворительную деятельность. Вот ваше детище Лествица. Это возврат к прошлому, когда были церковно-приходские школы, воскресные школы, или это нечто новое в срезе деятельности церкви? Христос вчера, сегодня, завтра и вовеки один и тот же, он неизменяемый. И ценности, они живут и жительствуют, и будут иметь место в обществе, пока мы видим, что присутствует любовь. Если любовь оскудеет, то мир просто перестанет существовать. Я хочу сказать, что, вы знаете, я думал на эту тему и очень часто размышляю на эту тему, потому что, в принципе, Лествица-то занимается в основном-то детьми возрастом от 4 и до 28 лет, скажу так. Да, это уже вот, дети. Да, вот знаете, и могу сказать, что я пришел к такому выводу. Детей, молодежь, их нужно любить, их нужно понимать, их нужно понять, им нужно сострадать. Молодежь, она стала жертвой очень серьезной машины, серьезных технологий, которые направлены для того, чтобы всячески разбалансировать и внутреннюю, и внешнюю жизнь человека. Подмена ценностей, навязывание совершенно других правил жизни. И в данном случае, когда это все осознаешь, то ты понимаешь, что они несчастны, потому что
Потому что нас дома воспитывали, родители. Водили и иногда в церковь, да? Просили молиться, и мы молились. Вот. Сегодня же воспитывают дома, стараются родители воспитывать, приходят в храм, и молодежь в том числе. Но что потом происходит уже в море житейском с их жизнью, то мы видим, что это, конечно, беда, это катастрофа. Потому что ты сегодня и только сейчас и должен испробовать все. Они жертвы, говорю, это серьезной всех медийных технологий, которые... Источников влияния очень много. Да, и сегодня есть одно спасение для них, и мы это должны понимать. Это прежде всего обнять и обогреть их своей любовью, пониманием и создать альтернативу. Создать альтернативу. Если они хотят провести время как-то вечернее, пообщаться, для этого, думаю, что должны быть те места благочестивые, но не лишены радости, я так скажу, того нормального человеческого веселья, которое восполнит тот недостаток. Потому что одними запретами сказать, ты знаешь, ты человек верующий, ты знаешь, ты должен жить вот так, вот так, вот так. Ну, для начала, конечно, мы должны быть образом, это мы должны подавать пример. Вот. А потом предлагать, что не обязательно идти на ночную дискотеку или вечеринку до 4:30 утра, а утром уже ты уже никакой, и целый день ты никакой. И эта музыка, честно говоря, немножечко, это не музыка, а эти звуки, они колеблют не только сознание этих детей, они сознание, внутреннее биение ритма колеблют всех горожан, даже Днепропетровска. Потому что представьте себе, да, еще 4:30 утра у всех открыты для проветривания окна, а там можно себе представить, да, и при том, где бы человек не жил. Ведь ты все время находишься вот в таком состоянии просто давления, такого сатанинского давления. Поэтому, конечно, если человек обрел этот мир, мир Божий, мир человеческий, в радости, в такой хорошей обстановке, он все равно создаст свой микроклимат и будет спасаться в своей такой лодочке. В данном случае и лестница, это есть вот тот ковчег, который находится между миром и церковью. Лестница находится, да, именно так. И цель наша не собрать всех детей, молодежи, давайте всех будем воцерковлять, загоним всех в церковь. Нет, наша задача научить, просветить, воспитать, предложить, указать путь, образовать и дать возможность, не нарушая их свободу выбора, сделать правильный выбор. Вы увлечены телевидением, в Лествице вы создали телестудию. Вот здесь что-то личностное или это понимание того, какое очень серьезное воздействие новое оказывает электронные средства массовой информации? Знаете, Евгений Эдуардович, я давно уже ничем не увлекаюсь. Телевидением я занимаюсь. И занимаюсь серьезно. И хочу, чтобы всегда был профессиональный результат. И не только телевизионные проекты, которые осуществляются у нас в Лествице, но для меня, как для творческого человека, как в музыке, это очень, очень важно, чтобы было качество и профессионализм. И возможность создать студию в Лествице, это возможность в сегодняшнее время, вот такое непростое, всегда возможность создать такой телеприход. Потому что создаются телепередачи. Телепередача, она имеет своего зрителя, она имеет периодичность. Да? И возле экранов телевизора собираются тысячи тысяч людей. Потому что программа выходит на 34-м канале, на Союзе, на Гласе, на Радости моей, спутниковых каналах. Если проанализировать, то это тысячи тысяч людей. Это возможность говорить с большой аудиторией. Потому что в храме все равно приходится общаться с прихожанами. Это может быть 700 человек, 800 человек, да? Ну, прихожане, которые уже пришли к Богу, пришли в храм, там совершенно другая тематика. А тут ты общаешься с зрителем, который, может, только первые шаги делает, или, может, пытается их сделать, а может, еще и не думал об этом. Поэтому приходится общаться вот на таком языке, я скажу, профессионального светского телевидения, но
упаковка должна быть согласно всем требованиям телевидения, но содержание должно быть наполнено смыслом. 2003 год. Игорь Сапко основывает независимую телестудию и начинает выпуск детских телепрограмм «В гостях у Дуняши». 2004 год. Начинает новый телепроект «Еженедельное телевизионное обозрение «Седмица». 2006 год. Награжден грамотой Патриарха. С 2007 года член жюри международных кинофестивалей «Покров», «Встреча», «Кинолетопись». Говорят, кстати, вы очень жесткий руководитель своей телестудии. Ну, я так скажу, вы тоже как руководитель прекрасно знаете, что тяжело руководителю так, чтобы всем угодить и все его любили. Да? Ну, во-первых, мы любим дело, каким мы занимаемся, и то, что мы делаем, для нас, можно меня не любить, но дело надо любить. И в данном случае, если я как руководитель прошу выполнить работу именно вот так, то нужно к этому прислушиваться. Обычно не говорят о том, кто ничего не делает. А творческий процесс – это творческий процесс. Я думаю, это везде, это споры, это возможность каждому высказаться. Но бывает так, что приходится принимать решения, потому что церковная журналистика, что касается новостного формата, да той же детской телепередачи, есть свои особенности. И сегодня можно еще констатировать факт о том, что, к сожалению, церковная журналистика не изучается на журфаке. Отец Игорь, мирская жизнь в жизни священника – это что? Я, кстати, видел глаза отца Игоря на фотографии, когда он смотрел на своих внуков. Ну, вы знаете, внуки это милость Божия. Это для меня это возможность прийти домой, увидеть любимую супругу свою. Вот. Притом мы живем на одном участке. Вот, наши дома. Это доченька, зять. И, конечно же, внуки. С внуками ведь ты просто становишься опять то дитя, вот, тем ребенком и пытаешься раствориться с ними. Конечно, это радость, это возможность как-то не просто утешить себя, но хочется и быть еще полезным для них, для детей, для внуков. 2007 год. Награжден орденом Ильи Муромца 3-й степени. В этом же году выпускает 2 диска со своей авторской музыкой «Музыка из будущего кино» и «Музыка к титрам». 27 декабря 2007 года награжден знаком отличия главы Днепропетровской облгосадминистрации за развитие региона. 2008 год. Основывает Международный форум «Киноассамблея на Днепре». Создает новый музыкальный проект «Место встречи. Остров классики». 21 мая 2008 года. Присвоено почетное звание «Заслуженный работник культуры Украины». В том же 2008 году награжден орденом Нестора-летописца 3-й степени. Что главное в жизни, вы считаете, было сделано? Главное в жизни еще предстоит сделать. То, что мы сделали, это слава Богу. Вот, но то, что предстоит сделать, это, думаю, вот те года, которые, если Бог даст здоровье, вот, все так сложится благополучно, Господь управит, то думаю, что в ближайшие времена не только вы увидите, но, может быть, увидит наша любимая молодежь. Честно хочу сказать, я хочу сделать молодежный альтернативный клуб, вот, в котором было бы прекрасное кофе, в котором были хорошие сладости. Каждый день разная музыка, джазовая, классическая. Вот. Приезжали поэты, режиссеры, хорошее кино показывали, документальное. Я хочу, чтобы происходило общение людей друг с другом. Ведь хорошо братья, когда они вместе. Есть такое, хорошо братья, когда вкупе, когда вместе. Есть пообщаться о чем, поговорить, вот, и поинтересоваться, найти вопросы необходимые. Думаю, что хотелось бы, чтобы общими усилиями со всеми,
кто нам помогает, сочувствует, разделяет, с благословением владыки Иринея, чтобы это осуществилось. Но на все воля Божья. Поэтому вам придется только свидетельствовать об этом. Я надеюсь, это уже в следующий раз у камина. Я искренне благодарен вам за разговор. Спасибо огромное.